Итак, срочное сообщение из Петербурга. Как только что сообщили наши корреспонденты северной столицы, пассажирский самолет Ан-148 из Берлина, который вырабатывал топливо в воздухе, благополучно приземлился в аэропорту Пулково. На его борту около 40 пассажиров и члены экипажа. По предварительным данным, никто из них не пострадал. Причину инцидента будет выяснять спецкомиссия. На лентах информагентств ранее появились сообщения, что самолет еще при взлете в Берлине мог потерять одно из колес шасси.